За останні три місяці до українських лікарень все частіше звертаються батьки, діти яких травмувалися вдома на кухні, в ванні та в дитячій кімнаті. Так тільки в Києві зафіксовано понад 100 таких випадків. Давайте послухаємо історію героїні, яка зробила свій будинок максимально безпечним для малят. Після сюжету поговоримо з експертом про безпечні товари, які продаються в супермаркетах і в магазинах. Киянка Валентина Костенко мама двох бешкетників – трирічного Матвія і півторарічного Кирила. Свою квартиру жінка облаштувала так, щоб не перейматися за безпеку дітей. Так приміром, купила посуд, який практично неможливо розбити. А ще встановила вікна, які діти не можуть відчинити самостійно. Закривається окошечка, от забирається ключик, і дитина уже не може відкрити вікно, тому що… Ключик знаходиться у батьків. на кухонних столах. Дорослі нічого не залишають. Каструлі та сковорідки ставлять на верхні полички, а гострі прибори уважку доступно для дітей. Шавку в ящики лежать всі гострі от ножниці е ножичок, е який дитина не може достати, і пакало або порізати ручку. Система захисту має й кухонна плита. Тут нарисований ключик, який. блокирует все кнопочки, и плита не сможет включиться. Телефоны, навушники, пульты для телевизора батьки ховают якомога выше. Игрышки ж выборково. выбирково. Мы стараемся приобретать только мягкие игрушки вот, и деревянные, чтобы не было острых углов, чтобы ребенок не мог Бараняться у супермаркетах та в інтернеті представлено понад 30 видів товарів для безпеки дитини в будинку, але експерти наголошують, що проблема таких товарів у тому, що вони самі привертають увагу дитини, адже мають яскраві кольори, малюнки або форму улюблених казкових героїв. Я б порекомендувала більше спокійні тона і менш яскраві. Тоді дитина не буде зацікавлюватися цим, не буде до цих предметів більш лізти, і в принципі вона спокійно спокійно буде від. І підходити вони будуть тоді ефективно працювати, тому що головна мета не привернути увагу дитини, а забезпечити її безпеку. Як облаштувати будинок, аби він був безпечним для дитини? На що варто звертати увагу? Як обрати захисні товари, і які з них обов'язкові? З нами цей сюжет дивилися педагог та суперняня Марта Штиль. Доброго ранку. Доброго ранку, Марта. Вітаємо у студії. Ну давайте поговоримо все таки про безпеку про безпеку вдома для дітей і що зробити, щоб будинок дійсно був безпечним для малюків. Ще до дорождіння рібінка, де к і звісно, готується. понимать то что ребенок будет изучать мир в определенное время ему будет интересно все угу. что находится вокруг него но так как все то что в мире не все есть безопасно то родители должны все предметы все то что несет угрозу жизни для ребенка это изъять в каком в какой степени значит столики шкафы все должно быть именно или за округленной формы или продаются mm -hmm. специальные силиконовые такие штучки, которые на углы крепятся. Такие накладки на углы. Да, да, накладочки такие. Это... А вы согласны с экспертом, который был в сюжете? Он говорит о том, что это должно быть не ярко, это должно быть нейтрально. Это И она, я не, это не согласна. Публика? Расскажите. И я не согласна с этим, потому что почему лишать ребенка радости, изучения даже этих... Предмет. накладочек, да, предметов, которые они уже обезопасили от проникновения ребенком туда, где, может быть, какие-то моменты, несущие угрозу жизни. Почему ему не поизучать свет, не посчитать там, не по какие-то там, видела, в форме, ну, как божья коровка, точечки разные и так дальше. Нет, я с этим не согласна. Яркое, оно привлекает ребенка, но при, учитывая то, что родители все сделали для того, чтобы ребенок не проник туда, то почему бы... И нет? А если говорить о самых распространенных ошибках родителей, что они не делают для безопасности ребенка, им кажется, что-то они уже сделали, сделали, но на самом деле вот... Угол острый или, например, там дверь открывается в, в, не в ту сторону. Ну вот из личного опыта, что есть у вас? Из личного опыта родители не придают значения вот а, по поводу двери. И есть такие моменты, когда ребенок может зайти и не выйти. Угу. Вот, но для этого тоже придуманы уже изобретены. Такие специальные крепления, фиксаторы, которые не дают двери закрыться. Она не только обезопасит ребенка, чтобы он туда зайдет, она захлопнется, но еще и пальчики она, э, закрывается не, не закрываются до конца, то есть ребенок и может открыть в любой момент но и тем не менее не повредит себя. А расскажите нам, пожалуйста, про столовые приборы, потому что в какого-то возраста начинаем приучать ребенка к вилке, и это тоже является, в принципе, предметом угрозы. Да, когда ребенок уже может сидеть, и когда ребенку, ребенок уже может получать моменты такие привития самообслуживания, то, конечно, ножом и вилкой мы его учим работать. Вот. Когда приучать его, как только он научится ее держать, но это должно быть под присмотром, это должны быть детские вилочки, они не имеют таких острых углов, угу. как взрослые. Это ножики, которые тоже не имеют такой остроты, как взрослые ножи. Но и э, детям всегда интересно участие. Угу. И то, что покушал ребенок, это одно. А то, когда мама что-то делает и готовит ребенок, естественно, тоже это хочется делать. Для этого можно приобрести посудку, Специальную, детскую, специальную да? детскую, где тоже есть предметы похожие, но учитывая возраст, ребенок тоже этими же ножиками, этими же вилочками, своих же кастрюльках будет тоже этим заниматься. Но для того, чтобы ребенку не хотелось взрослого, ножа можно просто вот. Показать, что он колется. А, что он злой, конечно. И в двух словах, последний вопрос. Окна действительно очень важный момент для людей, которые живут в квартирах. А, да, окна это очень важный вопрос. Еще и москитные сетки, которые имеют обманную такой момент mm -hmm. обманывают родители, что она защищает ага. ребенок своим весом 100% может ее выдавить и вывалиться. Но пока он туда доберется, родители должны учесть, что вблизи Никаких, никаких предметов не должно стоять, на которые бы мог бы вскарабкаться малыш и угу. подняться на подоконник. А чтобы ему на подоконник не, не хотелось, надо, можно тоже его на это время, пока ребенок еще маленький, заставить книжками. Ну, именно тем, что угу. чем ребенок не поранится, скажем угу. так. Дальше острые углы. Вот сейчас я хочу вам сказать, что шлемы, и они могут или сами родители изготовить, или купить. Продаются шлемы поролоновые, которые угу. одеваются на, на голову ребенку, и можно в игровой на форме. Да, это, во-первых, и еще прекрасное новшество, это радио и видео няня. Современные родители используют. Всегда под присмотром. Да, это прелесть. Спасибо, спасибо, вам. большое. Спасибо вам. Иногда еще в студии Синданка была супернянья Марта Штыль. Всем нашим молекам, звучайно, обожаем здоровья и беспеки.